Сегодня у нас, как вы все догадались, речь пойдет об автомобиле Volvo XC60 2014 года с пробегом 140 тысяч километров. Автомобиль оснащен двигателем 2.4 дизель. Речь пойдет у нас с чего, собственно, вся история это началась, с тем, что, скажем так, клиенту дал мой знакомый телефон и попросил помочь в покупке автомобиля. Автомобиль он нашел у дилеров в Рольфе, у официального дилера на Волгоградском шоссе. Ну и, собственно, попросил подъехать, посмотреть. Ну, на выезд мы не работаем, но в данном случае время позволяло, мы пошли навстречу клиенту. Приехали туда, порядка 4 часов мы с ним занимались по диагностике. Выяснилось, что автомобиль действительно в хорошем состоянии, ухоженный, но была одна проблема. Проблема заключалась в том, что периодически у нас печка дула холодным воздухом. И по этой причине этот автомобиль продавался Рольфом несколько раз, и столько же раз его обратно возвращали. Предположительно, Рольф выдал заключение о том, что он требует замены этот двигатель. Но попросили нас все-таки этот момент проверить. Опять же, повторюсь, диагностировали около, не знаю, очень долго, порядка 4-3 часов мы им точно занимались, сделали тест газоанализатором во всех рабочих режимах, и, собственно, тестер не отработал. Он не показал, что идет прорыв выхлопных газов. На что клиенту информацию эту всю предоставили. И дальше было принятие решения, зависело только от него, ввязываться в эту авантюру или не ввязываться, потому что все-таки какой-то процент неисправности двигателя он имел место быть. Ну и, собственно, клиент, долго не думая, в этот же день он, скажем так, купил этот автомобиль и, покатавшись пару дней, попросил провести на нем техническое обслуживание. Что из этого всего получилось, я вам сейчас все это покажу. Идем делать диагностику по автомобилю, который, собственно, пригнали. Вот, собственно, этот виновник торжества XC60, о котором я говорил. Начинаем с компьютерной диагностики. Проводим мы сейчас изначально компьютерную диагностику этого автомобиля. Повторно вот человек покатался, собственно, надо понять вообще, что с ним теперь не так. Потому что машина простояла в отделе продаж около 4 месяцев. Сейчас мы смотрим, что у нас получается по мере, скажем, эксплуатации автомобиля. Вот мы видим, собственно, что у нас проблема теперь по датчикам парковки. Но по датчикам парковки там история такая следующая, что чуть позже расскажу. Здесь мы видим, что у нас проблема есть с Webasto, что она в сервисный режим ушла. По полному приводу производительность насоса нагнетательного масляного Mufti Haldex, ну, будем менять его. Ну и, собственно, что еще у нас тут? Потери коммуникации, но это, походу, старые ошибки все, из-за того, что были просадки напряжением кратковременные. Вот. По датчику дроссельной заслонки почему-то ошибка появилась. Ну, будем разбираться с этим вопросом. Ну, по ходу действия посмотрим. Сейчас мы сделаем повторно тест газоанализатором. Вот, и убедимся еще раз, что с двигателем либо все хорошо, либо все-таки имеет место быть прорыв выхлопным газом, вот, что приведет к ремонту или замене мотора, там как клиент решит. Установили тестер. Если прорыв картерных газов есть в системе охлаждения двигателя, то жидкость превратится в зеленый цвет. Итак, мы видим, что цвет поменялся на зеленый. Это говорит о том, что есть проблемы с двигателем. С клиентом согласовали, в общем-то, из-за того, что у нас идет
попадания в систему охлаждения картерных газов, ну, в систему выхлопа. Вот, приняли решение не заниматься ремонтом данного двигателя и решили его просто заменить на другой. Вот этот, собственно, агрегатик. Мы его приобрели у наших партнеров, с которыми достаточно давно работаем. Это модификация мотора D5244T12. Довольно дорогая штука на рынке, стоит она на сегодняшний день порядка 430 тысяч, там, ну, от 400 более-менее живые. Можно найти и бюджетные варианты, но, скажем так, состояние будет их такое себе. Но решили разориться и купить уже нормальный. Пробег у него, у этого двигателя, где-то, ну, как обещают, где-то 100 с небольшим тысяч километров. Ну, установим, посмотрим, что он из себя представляет. По итогу будем заниматься, тут промывка радиаторов до кучи будет, замена масла в коробке, будем согласовали насос полного привода Haldex, ну и там все по мелочи, ТО заодно сделаем, ремни поменяем. Ну, в общем-то, демонтировали уже мы двигатель, можете посмотреть эту красоту. На. Вот, сейчас мы будем заниматься перекидыванием агрегатки на двигатель, который нам привезли. Вот, и потом будем устанавливать сие чудо. Протестируем и продолжим работы, которые мы согласовали. Заодно бампер поменяем, который сожгли. Историю одну хочу рассказать. Собственно, когда клиент пригнал, мы сделали диагностику. Выяснилось, что было большое количество сажи в сажевом фильтре. Ну и, собственно, клиент изъявил желание, говорит, давайте, говорит, прожжем. Ну и в итоге выгнали на улицу, поставили на регенерацию данный автомобиль. И что у нас получилось? Мы, на улице было холодно, вышли в помещение покурить буквально на 5 минут, погреться. Приходим, а у нас, собственно, бампер весь поплавился. Такие вот дела. А проблема была в том, что данный автомобиль был в ДТП, и правая сторона глушителя, она загнута, верхнюю часть бампера. Но в итоге, по своей невнимательности, я попал на бампер. Сейчас будем до кучи во время ремонта его менять, красить, собственно. Вот фонарь тоже этот пострадал, тоже поменяем, другой поставим. Ну, куда деваться, такая жизнь. Так, занимаемся, мы подошли медленно к моменту демонтажа бампера, замены фонаря. Вот, пришлось частично салон разобрать. Вот, ну, видите, у нас тоже фонарь пострадал, весь поплавился. Сейчас мы его тоже будем менять. Вот, также автомобиль после ДТП. Вот здесь ребята, кто делал эту машину, они усилитель менять не стали, но видно, что он имеет повреждения. Ну и, собственно, вот бампер, который мы демонтировали после возгорания. Вот, будем устанавливать проводку, которая сгорела, и переустанавливать элементы глушителей и декоративных накладок. По факту посмотрите, что у нас из этого получится. Так, ну, в общем-то, можете посмотреть, из-за чего все это произошло. Вот. После ДТП, ну, в общем-то, ребятки в кузовной станции менять глушитель не стали. Вот. Если посмотрите, то правая сторона у нас, она загнута, очень сильно деформирована. Вот. Разогнуть ее, этот металл, без нагревания не получится. Вот. Поэтому мы особо не стали заморачиваться и поменяем заднюю часть целиком в сборе. Вот. Отрежем ее и поставим ее через сервисный комод, как это предусматривает завод-производитель. Ну, по факту увидите, какой будет результат. Ну вот, мы глушитель уже воткнули. Видите, да, разницу? Вот. Остается сейчас собрать нам заднюю часть. Это переставить элементы бампера, с проводкой разобраться. Ну и обратно все это дело собрать. Вот. Ну вот мы потихонечку перекидываем
агрегатные узлы с моторов с одного на другой. Постепенно вот такая рутинная работа, неприятная. То есть нужно перекинуть коробку передач, жгут проводки. Коробка сама из себя что представляет. Да. Дел здесь по горло. И так визуально прекрасно выглядит. Ну, турбину уже поснимали. Здесь две турбины стоят высокого и низкого давления на этом моторе. Модификация Т12. Это жгут проводки моторного отсека. Уже демонтировали со старого мотора. Вот. Мир моторов. Полюбуйтесь. Ну, всяко бывает. Но Моторовск, могу вам сказать, очень надежный. Что касаемо бампера, все мы собрали. Поменяли, в общем-то, фонарь. Боковой у нас выгорел. Ну, бампер, само собой, вы видели степень повреждения. Поменяли ПТФ, тоже выгорел. Собственно, что касаемо наполнения, ну, все эти декоративные накладки, они сохранились после прожига сажевого фильтра. Пострадал, в сущности, только бампер, но когда сняли, увидели, что еще неисправна проводка системы парковочного радара заднего, ну и, собственно, противотуманки тоже не работали. Попытались нарастить шину, но имеется в виду проводку. Ну и, собственно, ничего у нас не получилось. Слишком много кусков было выгорено, и мы поставили новую, для того, чтобы к этому вопросу больше не возвращаться. Так что вопрос по своей неосторожности. Надо будет в следующий раз быть внимательным при прожиге сажевого фильтра. Ну, сам себя, скажем так, наказал. Ну, в любом случае, клиенту, я думаю, будет приятно, что мы взяли, скажем, эти затраты на себя. Хотя, когда обратился клиент, у него эта часть бампера была повреждена. В принципе, можно было бы поспорить, конечно, но так как это на моих глазах сплавилось, но мы эту проблему решили за свой счет. Вот. Поэтому на этом мы закончим сегодня. Следующий этап я вам расскажу позже.